Так, всем здравствуйте. Перекусили немножко с напарником. Сегодня у нас пока без поля. Ничего не получается. Утром было немножко солнышко. Только выглянуло. Посвистел. Не ответили. Но не подлетает. Думаю, что-то не то. Ну вот не то. Сами видите, он накапывает слегка. Птичка, да, хорошо чувствует перемену погоды. Фиг он молчит, он. Идешь, тут спорхнул, там спорхнул, а они молчат. Вот и все. На речке тоже утки не видел. Зато видел корову с теленком. Этот молодой, еще не видывал их. Ну, с третьего-то раза отозвал я его. Все-таки возвернул. Вот. Думал, как не получится. Вот хочу показать вам вот такой вот чехол у меня на ружье. Не знаю. Я его купил. Думал, он нормальный. Ну, смотрите сами. Я никого отговаривать не хочу. У меня начались проблемы с этим чехлом. Вот такая вот срань из него лезет. То есть ружье зацепляется за все. Не тратьте деньги попусту. Наверное, точно нету ничего лучше, чем из кирзовой кожи, из этой кирзовых чехлов. Просто в резиновый мне вроде как, потому что я в рюкзаке ношу. Вот вместе с топором. Топор вот такого плана. Вот. Это валенок у меня. Чехол сделан. И поэтому что-то хотелось потолще, чтоб ружьишко не коцать. Ну ничего не нашел. Ничего не нашел. Купил вот этот чехол. Все ничего бы. Только почему-то то мушкой вытащишь вот такую каку. Она вот прямо туда тянется. Вот. Эта ткань, вот эта вот ткань, наверное, знаете, в сумках китайских она попадается такая вот такого плана. То мушкой, блин, ее зафигачишь, то вытащишь кусок, то еще чем, в общем, тянется, паразитирует там эта тряпка. Лучше бы уж сделали просто, блин, вот эта вот ткань наружная-то, она хорошая. Ну, в общем, вот, полезно, с приятным совместили. Блин, его прилипло-то. Так что вот, такой чехольчик. Прошел я уже сегодня довольно-таки порядочно. Сегодня включил его, думаю, хоть работает, не работает. Никогда не пробовал, не пользовался. Вернее, пользовался, ну, очень давно. Вот. Маршрут. Вот. Пройдено 17,4. Хотя я его включил, я прошел в общей сложности где-то 1/3 пути прошел, включил. Там место, ну, кругом, в общем, эти бобры заплатили. Я просто включил, чтобы выйти на эту же точку, где переходил, чтобы еще раз не искаться, не бегаться, не ползаться, блин, по этим буеракам, что грузуны натворили. Вот решил засечь, сколько я вообще прохожу за день. Ну, где-то вот здесь вот у меня 2/3 пути. Так что вот, пойду дальше. Светочка еще есть. Посмотрю, сколько пройду вообще. Он у меня что-то поумаялся. Извозился, блин. В продуктах жизнедеятельности человека. Комрады охотники, понимаете ли, делают это дело не там, где надо. Он ко мне подходит, я его гоняю, он понять не может чего. Так от него, блин, елки-палки, там все шарахаются, наверное, в лесу. Ладно, клещи его загрызли, блин, и прыскаешь, и вытаскиваешь. Клеща очень много. На собаках все время до поздней осени клещ. Надо смотреть.
Ну, по крайней мере, в нашем регионе. Всем пока. Всем удачных охот.